Всем привет! Сегодня у нас очередной суперкар. Это Lotus. Да, ребята, на первый взгляд это очень редкая машина, но в узких кругах очень популярный и такой спортивный. В общем, такой Lotus 2001 года. Насколько мне, значит, сказали, так как никаких обозначений других я не нашел, и по Google я смотрел, именно примерно вот такие когда должен быть. Значит, в чем проблема? Все просто, не заводится. Но, скорее всего, заводится и глохнет. Об этом чуть позже. Очень много мучились. Честно признаюсь, ребята, несколько престижных сервисов проходил эта машина, но никто не мог, значит, дать результата. Только привезли, машина в разобранном состоянии. Полоки, не полоки, которые... Вот это все разобрано было. Вот эти полоки, не полоки, которые есть, это все в багажнике, в салоне валялись. Я примерно начинаю потихоньку комплектовать, смотреть, что да куда, значит, идет. Значит, если смотреть по машину, очень маленький, ребята. Это мой зарядник. И сравните, насколько эта машина маленькая. Это почему я говорю? Потому что лазить, что-то ковырять, это прям кровь и боль. Ребята, реально вообще там места нету. И здесь у нас то ли багажник, то ли пол капота, я не знаю, как это называется. Вот в глубине, хрен знает где, стоит маленький аккумулятор. Здесь несколько штук, значит, предохранителей и реле. Здесь интересного, думаю, что ничего нету. Радиатор, что ли, и прочие моменты. Сзади то ли полукапот, то ли полубагажник, тоже не знаю, назовите как хотите. Блок управления тоже крышка снята была. Вот там тоже несколько проводов. Здесь стоит, значит, полочок маленький, который, то есть, работает вместе с противоугонной системой. Об этом мы поговорим. И вот здесь, ребята, вот стоит мотор. То есть два компонента, да? А это у нас, кстати, машина праворульная. Чтобы садиться в машину, ребята, ты должен вот так вот ногу выкинуть. Короче, чуть-чуть эти супер приемы гимнастов использовать, чтобы садиться. Как-то так. Не забываем прямо сейчас подписаться, так как, видите, какие эксклюзивные машины бывают у нас. Так что будет интересно. Да и машина не то, что интересно, а в принципе методы поиска всевозможных неисправностей. Вот это самое главное. А что за машина, это уже дело вторичное, третье. Так что подписываемся и заранее спасибо. И мы продолжаем. Значит, аккумулятор был мертвый, ребята, и поэтому сейчас зарядник стоит. Я уже нахожусь внутри машины, то есть за рулем. И что значит заводится и глохнет? Это мне надо было понять, так как оттуда и начинаются кое-какие уже, то есть, направления, да? То есть все время одинаково заводится и глохнет. Это одно, а другое, что каждый раз по-другому се ведет машина. Почему? Если все время одинаково заводится и глохнет, это значит можно идти в сторону, может иммобилайзера, может противоугонных систем и прочих моментов. А когда вот заводится или трудно заводится, кое-как тарахтит, пертит, и потом глохнет, это уже другое дело, да, может быть, не знаю, топливное, воздушное и прочее, там куча всего. Значит, это мне надо было понять, чтобы примерно начать искать, значит, гудит бензонасос. Попробуем запустить. Смотрите, как раз не запускался. Почему? Потому что машина пришел ко мне в таком состоянии. Вот этот два провода замыкаешь. Даже стартер не крутил, видели? И все, машина заглохла. Повторяем процедуру. Точно так же ведет себя машина. Еще. Все. Хоть миллиард раз делай, она точно так же себя будет вести. Что за эта перемычка, ребята, где она стояла? Вот. Известнее вот такие херни.
замыкали вот это два провода, и, значит, машина хотя бы так пытается запуститься. Снимаешь вот эту клемму, она вообще не, то есть стартером даже не крутит. Противоугонная система, вот это блок. Тот уже, вот этот сам хрен, колокол. Значит, блок вот этого противоугонки, вот это. Помните, на последнем Porsche я вам показал, что, по-моему, здесь там метка, который ты вкладываешь и магнитно высчитывается, то есть эти параметры вот этого секретки. Вот про такую метку я имел в виду, ребята. Фокус. Вот такую метку. Она уже здесь ушатана. И вот это его ответная часть. Здесь должен быть вообще-то кольцо. Но кольцо нету. Там прикладываешь, и она якобы должен быть высчитывать. Здесь мы видим, загорается постоянно аларм, но здесь сзади есть штекер. То есть штекеры одинаковые. Какой куда хочешь втыкаешь. Если вот этот штекер соединить сюда, аларм вообще не загорается, хотя так не должен быть, если она там стоит. Если вот эта вся хрень, значит, с завода установлена, то этот аларм должен загореться. Как только ты вот эту метку прикладывал, она, то есть, тухнет. У нас получается, что когда соединяешь без каких-либо действий, вот это аларм не загорается. Втыкаешь другой разъем, опять же, повторю, я не знаю, какой из них этих разъемов куда идут. Она постоянно загорается и не тухнет. Но и с этим блоком, и без, с этой перемычкой она запускается и глохнет. То есть, как бы пока что так. Значит, ребята, я решил все-таки программно делать ему off, так как на этих машинах и вообще на этих блоках управления это, значит, надо делать. То есть это не какой-то сторонний иммобилайзер, блок иммобилайзера или там типа противоугонная система, а это именно полноценный, значит, противоугонная система, иммобилайзер так называемый. Мне помог мой друг, значит, отправил я информацию от Епрома, поправил и отправил обратно. Прямо сейчас при вас уже готовый, значит, правленный, значит, вот этот там будем грузить наш Епромчик. Операция завершена, запись прошла успешно. Ребята, как я хотел, значит, без выпайки делать, не получилось. Здесь она прям на углу стоит, а прищепка и прочее, то есть неудобно было. Приходилось выпаивать. В общем, уже готово, сейчас буду ставить и пробовать. Значит, потом, чисто это я уже чисто для себя, ребята. Нижний оригинальный, а верхний уже, то есть, сделано ему off. И, как мы видим, сразу отличаются те вот эти части, которые было изменено. Это чисто я для себя, чтобы понять, что они не одинаковые. То есть, файл уже загружен, паяем на месте и двигаемся дальше. В общем, только поставил, значит, то, что надо, уже сделал. Давайте первый запуск. Вот и все. Скажи. Ставим лайки. Четко. Получается четко. у вас действительно. Умеете, могете просто. Классика жанра. Подведем итоги, да, ребята, как это получилось. Я не знаю, это как получилось, но самое главное, что задача наша была выполнена. Было вообще не сложно. Машина была очень неудобная, так как сами я наглядно показал. Ну, естественно, не все можно там объяснить через камеру и показать через камеру, но очень неудобная машина. Хочешь что-то разбирать, куда-то лазить, там двухотсекный капот, то ли багажник, и вот некуда там руки сувать, что-то делать. В общем,
Но опять же, это наша работа и такое бывает. Точно такая же ситуация с неудобствами, которые, имею в виду, было точно так же с Ferrari. Так что эти суперкары, они все такие неудобные и качество очень плохие. Качество сборки имеется в виду. Там ручки переключения, то есть этот переключатель поворотников от Opel, что ли, стояли. В общем, сборная солянка. Блок управления вот этого мотора роверовский. Ну, как бы собирали из того, что было. Но машина такая там очень шустрая. Короче, для выходного дня эта машина. Игрушка для взрослых. Что касается, как это получилось, что слетел иммобилайзер и прочее и тому подобное. Ребята, на таких машинах ставились два типа этих иммобилайзера. Один, который с магнитиком, а другой, который похож на грушу. Такой пульт дистанционного управления. То есть и там, и там. То есть, видимо, это можно сказать, отдельный вот такого типа иммобилайзера, который существует. Это, давайте назовем на таких машинах, это заводская система. И бывают эти глюки. Это очень частое явление. Чуть-чуть я там смотрел. Минут 5, что творится вообще с этими машинами. И сразу понял. Тем более объяснил же и вам показал, что приборка, не приборка что-то показывает. Там, по идее, получилось так, что там стоял два противоугонных систем. Один то, что мы резанули, а второй, который я вам показал вместе с колокольчиками и прочими вот этими приблудами. Вес прилично убавился у машины, так как два больших этих блоков уже не нужных, уже там не будут. Им место просторное поле для магнитолы. Ну вот и все. Как бы. Ребята, что хочу сказать. Опять же, за помощь моему другу огромнейшее спасибо, конечно же. Это очень хорошо, когда есть за спиной нужные люди. Тем более, когда что-то надо, просто и не терпится, нам, мастерам, не терпится, хочется там результат сразу видеть, а пускай клиенты знают, что для нас, мастеров, намного хочется быстрее делать и видеть результат, чем им. Это реально, это так. Мы хотим в первую очередь вот победу увидеть. А то, что потом деньги и прочее, это, естественно, тоже надо, но это как бы самое главное результат. Ну, лично для меня, честно, вот, ребята, это... Все это по чуть-чуть, маленькие победы. Победа и такая, так выглядит. В общем, третий, что ли, суперкар за месяц. Ferrari, вот этот старенький Porsche. Она действительно, ребята, можно сказать, суперкар. Это легендарнейшая машина. Даже жаль, что ролик чуть-чуть не так набирает просмотры, так как сейчас одноразовые всевозможные вот эти псевдомашины, которые выпускаются, люди идут в эту сторону, а реальные легендарные машины, за счет чего и строились вот эти громкие имена, будет Porsche, будет BMW, Mercedes и прочее, почему-то люди не хотят вот такие видео смотреть. Но, опять же, повторюсь, ребята, здесь главное не машина, а принцип работы. То есть, точно так же на данный момент у меня Lotus, может быть Toyota Camry. Кстати, видео есть. Опять с проблемой с иммобилайзером. Может быть, не знаю, там Honda и какой-нибудь Solaris. Не имеет значения здесь какая эмблема и сколько дверей у этого. Принцип работы. Вот это важно. Я не знаю, насколько это полезно был. Я очень надеюсь, что соберет нормальные просмотры. Это помощь только для вас. Я-то уже работу выполнил. Мне без разницы. Как-то так. А на этом у меня больше нечего добавить. Я очень надеюсь, что встретимся еще. Всем пока.